Уважаемые подписчики, сегодня предлагаю испечь немецкий крестьянский хлеб. Это очень легкий в исполнении хлеб, который получится даже у самых начинающих хлебопеков. Делается он на одноступенчатой детмольдовской закваске, которую мы приготовим за день до внесения в тесто. Для этого смешаем все указанные ингредиенты и оставим при комнатной температуре на 16-18 часов. Стартер мы берем ржаной непосредственно из холодильника. Хорошо размешиваем его. Для этого можно взять венчик. Это внесет дополнительный кислород в воду, и закваска у нас будет подниматься еще лучше. Все хорошо перемешиваем до однородной консистенции. Одноступенчатая детмольдовская закваска – очень распространенный метод ведения закваски, который широко используется в немецком хлебопечении. Неплотно накрываем крышкой и оставляем при комнатной температуре до следующего утра. На следующее утро закваска у нас хорошо развилась. Температура воды примерно 40 градусов. Для этого хлеба вы можете использовать свежие прессованные дрожжи при желании. Если вы хотите печь полностью без дрожжей, а только на закваске, вы можете их не употреблять, и просто время расстойки у вас будет более длительным. Все вносим одновременно в дежу и хорошо перемешиваем. Вымешивать нужно недолго, в течение примерно 5 минут на низкой до умеренной скорости и еще в течение 1-2 минут на несколько более высокой скорости. Если вы пользуетесь тестомесом, то для этого теста хорошо использовать лопатку, так как тесто у нас, как вы видите, достаточно жидкое, поэтому крюком его не очень удобно месить и удобно месить лопаткой. Тестомесом пользоваться не обязательно, вы также с успехом можете просто вымесить тесто рукой или лопаткой. Собираем тесто с краев дежи, оно у нас липкое, поэтому нужно помочь себе скребком. Так вот, собираем и даем тесту расслабиться, даем белкам муки набухнуть в течение 35-45 минут. Все накрываем и оставляем при комнатной температуре. По прошествии времени вываливаем тесто на присыпанный ржаной обдирной мукой стол и формируем заготовку. Тесто у нас липкое, поэтому скребок можно обмакивать в воде.
Стараемся работать аккуратно, таким образом, чтобы вовнутрь теста не попадало большое количество муки, так как это будет образовывать непромесы. Осторожно формируем заготовку вот таким вот образом. Тесто ржаное, оно не эластичное, а пластичное, поэтому используем вот такой вот метод формовки заготовки. Немецкие пекари обычно, когда формируют такие заготовки, у них лежит горка муки, и они вот таким вот образом подкатывают и касаются стороной теста горки муки. И таким образом оно само собой как бы вот обваливается в муке. Стараемся подкатывать таким образом, чтобы внешняя поверхность у нас получилась достаточно гладкой. Вот мы видим, что она у нас достаточно гладкая. Выкладываем тесто в присыпанный ржаной мукой банетон. Присыпаем сверху для того, чтобы отслеживать степень развития заготовки. И убираем на брожение. Расстойка зависит, как я уже сказала, от того, используете ли вы дрожжи или просто закваску. Готовность определяем по трещинам. Если вот эти вот трещины составляют примерно 5-10 мм, заготовка готова к посадке в печь. Поэтому ориентироваться нужно именно на тесто, а не на время. Осторожно вываливаем на бумагу, осторожно, так как тесто может прилипать, поэтому нужно быть очень осторожным. Делаем надрезы. И выпекаем. Выпекаем с паром первые 10 минут, а затем без пара еще 40-45 минут. Здесь нужно заметить, что у крестьянского хлеба корочка довольно толстая, традиционно, так как она имела задачу сохранения хлеба максимально долго в свежем состоянии. Но если вы хотите сделать корочку более тонкой, то просто выпекайте хлеб более короткое время. Это очень вкусный, универсальный хлеб, который не имеет никакой кислинки, а имеет очень приятный вкус. Мякиш у него упругий, относительно мелкопористый. Хлеб имеет достаточно толстую корочку. Ну, как я уже сказала, толщину корочки вы должны регулировать сами. Если вам понравилось это видео и вы нашли его полезным, я буду признательна и благодарна, если вы подпишитесь на мой канал, поставите лайк, а может быть, разместите ссылку на это видео в своих социальных сетях. Пеките на здоровье!